на канале Илья. Всем привет, вы на канале Илья Плей. И сегодня я снова делаю мультик, только мультик теперь про школу. Что, давайте начнем. О, это снова этот учебный год. Я так не хочу учиться. Ну так, ну, так, ну, так ну, нафига ты пошел в эту школу? Это же, это же школа лицей, ты понимаешь, лицей. Э, не лицей вообще-то, а лицей номер 10. А не так, как ты подумала. Ой, ну да. Поэтому у тебя двойка стоит по русскому. Ой, ну подумаешь прям. А я наоборот рад. Я наконец-то увидел свой туалет. Ой, блин, ничего тут в животе То есть я пошел. Дети, подготовьтесь. Сейчас будет звонок. Первый звонок, ура! Насколько Диму при летом все время сидел в играх компьютерных, переиграла, видимо. Кажется, это мой. Ура я всегда помню это Блин, что же сделать? Не волнуйтесь, дети. Если у кого-то нет принадлежности школьных, вам ничего не сделают. Просто вы будете сидеть на уроке и слушать, что вам говорит учительница. Но к завтрашнему дню подготовьтесь. Хорошо. О, господи, наконец-то я увижу своих одноклассников. То есть, блин, О, я уже так запуталась с прошлыми временами. Наконец-то я увижу своих учеников и своих отличников. Учеников я ненавижу. Ну, думаю, так объявляйте звонок. Еще рано. Нет, объявляйте ладно объявлю